Мої вітання всім! Я Гаяне Одовенко і сьогодні на проєкті Легітимні ми познайомимося з новообраною головою Тогінцівської районної місті Кривий Ріг Ради Ігорем Гайовичем Ратіновим. Доброго дня вам! День. Вітаю вас у нашій студії. Дякую. І найперше питання, будь ласка, коротко розкажіть про себе, де ви народилися, де вчилися. И, как то скажет, ну, да згодился. Я Родился я в городе Кривой рог, угу. мне 32 года. Закончил среднюю школу No109 Долнинского района. Учился в Криворожском техническом университете по специальности финансы. После этого занимался частным предпринимательством несколько лет. После частного предпринимательства работал в обул госадминистрации в Днепропетровске. сколько вам было уроки на тот момент? Не было, это было у нас 2024 года. Я туда пришел работать. 24 года? И какую вы посаду занимали? Начинал с главного специалиста управления прессой и информации. Был ваш коллега, практически. Угу. <laughs> вот Потом был советником губернатора. После этого занимал различные посты в разных управлениях. В последнее время работал в управлении транспорта, связи, дорожного строительства в администрации. На какой посаде? Начальник. И это вам тогда сколько было лет? 25-26 ну, то есть, 26 роки вы и всю транспортную систему области, да, да? Скажите, як це, взагалі? Нелегко. Было нелегко, но я вам скажу, когда есть необходимость и желание, этому всему можно быстро научиться. Сидел на работе ночами, читал законодательную базу, ездил по области, смотрел те моменты, как это все происходит, как это работает, что бы я хотел, может быть, улучшить, чтобы на что нужно изменить. И что вы ну, перечень, наверное, не слишком большой, но и не маленький. Основная проблема, я уже ее где-то вроде даже обсудил, озвучивал, это было у нас, не покрыты были проблемные села. Села, населенные пункты, в которые просто не ездили маршрутные угу. такси. <кхе> Извините. <кхе> Эту проблему мы начали решать тем образом, что мы предлагали на конкурс Прибыльные маршруты вместе с э, пакетными, с неприбыльными. То есть если человек берет, выигрывает прибыльный маршрут, соответственно, он должен закрывать те неприбыльные маршруты, которые у нас были проблемными. И нам это удавалось. Э, на тот... Я небольшое время работал, я проработал чуть меньше года. На а нагадайте, кто был губернатором тогда? Вилку. Вилку, Александр Юрьевич. Угу. Пришел работать, я был в администрацию, когда был губернатором Бондар Виктор Васильевич. Угу. Это президент был Ющенко. Работал я при Бондаре і ушов я при вілкулі. Тобто я в вілку, що був губернатором по два или три года. І скільки ви часу пропрацювали на два з половиною годин всього в адміністрації? А mm -hmm. на должности начальника управління транспорту я работал чуть менше года. Ну, я був замом начальника mm -hmm. управління і що том, начальником. Тобто я можу говорити, що все таки в Україні соціальні ліфти є. Так працюють. І що якщо будуть говорити, що там куміство, гроші там і тільки якісь зв'язки можуть там ну в плані мені не планіти того, що по кар'єрній да, Так. я прийшов туди не скрою мене туди позвали ребята, з якими я учився ще в школі. Угу. Так как просто нужен был специалист в то или иное направление. Такой же предложили... вообще одноклассник? Да, да, да. На тот момент это был пресс-секретарь губернатора, и они меня туда позвали. Угу. Все, дальше уже у меня не было никакого кумовства, как об этом некоторые СМИ пытаются сказать, что я и кумы, и брат, и сват, и вилкула, и еще ряда людей, абсолютно не являюсь ничем родственником. Угу. Ясно. І все ж таки розкажіть нам, будь ласка, чому ви все-таки з бізнесу, я так розумію, після э, того, як працювали в облдержадміністрації, ви знову повернулися до бізнесу, так? Звісно. Я працював з 2010 року по 2015 года руководителем транспортних компаній. В компанії я пробував год на должності директора, потім основав свою компанію, працював угу. там на должності генерального директора в последнее час. И почему потом вы снова э, перешли э, на службу с бизнесом? Очень люблю политику, очень мне хотелось всегда этим заниматься. Вот. И поэтому, ну, в принципе, никогда не был против перейти. Это желание mm -hmm. было, просто наступил на тот момент, когда появилась эта возможность, и я пошел в этот нелегкий труд. А вы удружены? Расскажи, будь ласка, нам про свою Да, семью. у меня есть жена, детей нет. Mm -hmm. Поки що дітей немає. Конечно, конечно. Очень люблю дітей, тому я думаю, в ближайше время все буде добре. Повернемося до того, як вас обирали голову. Я навіть такого не пам'ятаю, щоб вісім раз голосували за голову району. Так? А потім все-таки взяли і одноголосно проголосували. Скажіть, що вам стояло це? От? Така ну, для мене це теж перший раз. І <свист>, <что> я розумію, що дійсно главу району вибирали одна із історичних моментів. Подейкують, власне, чому одноголосно? Тому що ну, там якісь були певні домовленості, щоб вам... вашим заступником став представник опозиційного блоку Юрій Красножин Я вам скажу восприятию некоторых людей консультацій. И да, извините, так неграмотно, не но оно mm -hmm. так называется, договорники, mm -hmm. это абсолютно разные вещи. О договорниках нам говорили с самого первого раза, БПП договорилась с опо все, они, раз, извините, опять же за выражение, раздербанили районы, mm -hmm. будет там, будет там. После первого раза, когда они выбрали меня главой района, у многих людей мне не изменилось. После третьего раза оно в корне изменилось. Ну, соответственно, после пятого, шестого раза все понимали, никаких договоренностей нет. Э -э были договоренности между определенными партиями. Недоговоренности, это опять же я назову словом консультациями. Угу. Количество депутатов этих партий в общем в Долгинском районе, это было 24 человека. Для того, чтобы была победа, это ну, необходимо было 19 голосов. Поговорили, пришли к общему мнению, отстаивали единого кандидата. Были очень ну, такие разногласия, потому что были еще достойные ребята ну, рядом со мной, угу. которые тоже претендовали на эту должность. Но приняли решение, все-таки единый кандидат от этих партий будет идти Ратинов. Когда пришли голосовать, мнения определенной партии, сразу скажу, я не буду говорить, какая это uh -huh. партия, поменялись. И начались вот такие вот, <coughs> к сожалению, трения. Э -э почему за меня проголосовали единогласно? Опять же, единогласно все приняли решение садиться все за круглый стол. В первый раз это было даже по инициативе оппозиционного блока. Uh -huh. Все девять партий, которые прошли в Долгопрудный район, мы садились ну, раз пять, наверное, за круглые столы и пришли к таким консультациям, договоренностям общим. Это не БПП договорялось с поблокам это все пришли к тому, что Хорошо, давайте сделаем так. Ну, как бы э, суть в том, что АПОБЛОК тоже взял определенное количество, не маленькое количество голосов в Ленинском районе. Угу. Они предложили, давайте мы вас поддержим, но вы и нас не забывайте. То есть это уже шли, мы убрали в сторону политические моменты, мы шли к тому, что у нас Зрозуміло. район стоял просто. Ну, он, он застыл. А вы до этого властно были знакомы с Юрием Красножоном? Нет, не были знакомы. Нет. Абсолютно. И вот. Первый шаг, как вы там разом, как вы можете оценить? Я вам хочу сказать, это довольно-таки профессионал своего дела. Он действительно, он знает, он опять же уже за то время, сколько мы сотрудничаем, я о нем что-то уже знаю с его слов, с других слов. Он начинал свою деятельность в Саксаганском районе в отделе ЖКХ. Это действительно профессионал, он знает свою работу. И я вам скажу, у меня нет никаких претензий, или какого-то дискомфорта в работе с этими людьми. Игорь Галевич, скажи, будь ласка, у вас есть мерзкие амбиции? Нет. Немає. Слишком рано о таком думать. Понятно. И скажите мне, пожалуйста, чи вы встигли познакомиться, так как, с всеми проблемами за району с середины? Ну, наверное, с учетом того, что 28 декабря я, можно сказать, только вступил в эту должность, это три недели прошло, я уверен, я не познакомился со всеми проблемами района. Но я хочу заметить: основная проблема района это жилищно-коммунальное хозяйство. А назвать мне, будь ласка, топ-5 проблем района. Вы знаете, вы если так говорить, то у нас опять же 80% это ЖКХ и ЖКХ займет топ-4. Сразу 4, 4, 4 ступеньки, позиции. Да, 4 позиции, которые ну, а есть социальные направления, которые очень сложные. У нас есть в районе очень серьезный вопрос, который я очень бы хотел решить, это вопрос угу. людей ромской национальности. Угу. Цикавый, как? еще самое. Сейчас мы думаем, я дал ну, как бы предложение, задание, я не знаю, как это правильно сказать, совместно с моими сотрудниками угу. создать некую программу для того, чтобы люди эти, это люди прежде всего, угу. когда говорят цыгане или это люди, люди живущие угу. в нашем городе, живущие в нашем районе. Для них нужно создавать условия для жизни однозначно. Да, действительно есть проблема, дети не хотят ходить в школу, занимаются бродяжничеством. Но каким чином вы эти проблемы планируете вырешить? Какие алгоритмы, або Пока я вам не готов сказать. Есть? Мое видение, прежде всего, детей надо заставить идти учиться. Заставить. Это, к сожалению, заставить. И у нас есть две школы, в которые они уже ходят. Uh -huh. Комитет по делам детей занимается этим вопросом очень активно. Вот. И я вам хочу сказать, они поначалу убегают с уроков. Они не хотят тех, кто первый раз приходит. Да, у нас из первых классов сидят дети, которым по 12, по 11. Ну а крем детей, детей, какие еще есть проблемы, так сказать, у ромской национальности? Ну, это специфика их национальности в целом. Uh -huh. Я вам сказать, какие конкретно, я, ну, опять же, я же говорю, первое это то, что они ходят, попрошайничают, то, что они навязываются, то, что они там, кто-то говорит, гипнотизируют. Я, uh -huh. не, я uh -huh. не готов сказать, что именно они делают. Они не хотят работать, они не хотят учиться. Добра, вот это основные позиция. проблемы. позиция, то есть, первое ЖКХ, второе это проблема. Социальный а. аспект, в целом ага, социальный аспект. Да, это аспект, второй да, момент. Да. Третий момент это, наверное, все-таки благоприятные условия для жизни людей нашего района. И это сюда уже входит, обобщаем все и улучшить жизнь жилищно-коммунального хозяйства, экономический аспект нашего района. Я вам хочу сказать: очень есть большая проблема. Не все, а больше даже многое угу. в границах района не решается. И тот же глава района. Те же депутаты районного совета. Мы, к сожалению, не можем решить те или иные проблемы. Поэтому для обеспечения более комфортной жизни я говорю, мы хотим. А чего вам ну, не выстачает? Полномочий у нас нет. Угу. И грошей, просто... да? Ну, соответственно, полномочия угу. деньги. У нас у нас наш бюджет, он в основном, это опять же, 80% нашего бюджета, если не 90%, это социальные вопросы нашего района. Поэтому. Четвертая позиция, яка наступна. Э... Проблема. Яка? Я же вам говорю, я честно, я 3-4 позиции, это действительно, это жилищно-коммунальные позиции. Все люди, все жалобы, все сводятся к одному. У нас течет крыша, у нас разошлись швы, у нас нет ремонта в подъезде, у нас не заизолированы трубы, у нас нет дороги. То есть это основное. Даже люди, те, которые обращаются, приходят на прием. Я вот сегодня у нас просто было заседание из полкома, и я анализировал те обращения граждан, которые приходят. Я вам говорю, это в основном, это все идет. ЖКХ, ну, добрые, Четыре позиции ЖКХ, а пятая? Ну, пятая, это, наверное, все-таки надо обеспечить э, культурные, духовные ценности, поднять, не так я сказал, угу. поднять культурные, духовные ценности нашего района. Ну, и как вы это можете работать? Это всевозможные мероприятия, связанные с культурой. Вот сейчас мы в нашем районе в последнее время абсолютно этого не было. На меня смотрели с большими глазами, когда... Э, я поставил задачу залить катки для детей, проводить те или иные турниры, приуроченные к тому спортивные или иному, то есть, массовые спортивные, заходы. Спортивные, культурные, все, что связано Но. в этом направлении, это тоже очень важный аспект. Для кого-то он может быть считает, ну а что там, зачем нам это делать? Надо, чтобы мы... У нас очень сильный город и очень сильные люди. И они должны помимо своей работы, помимо всех своих проблем, ещё каким-то образом А вот цікаво, може... ви стосовно оце цих всіх проблем спілкувалися з попереднім керівником Ігорем Колесником на цю нет, тему? Нет. Я з Ігорем Колесником, може, буть пару раз було у нього на прийомі по яким-то своїм личним вопросам, это было крайне давно, і я. Тобто взагалі взагалі такого поняття, як передача справ, немає, так? У нас не було. Угу. І скажіть, будь ласка, ви от молодий керівник, так? і чи плануєте якось омолоджувати там новими професіоналами е виконком, чи там від від відкриті якісь е конкурси на заміщення посад проводити? Чи все-таки ви думаєте, що ну, все смотрите, як є, так і є? Моя позиція свідкуща. Угу. Да, Може стоїть підтягувати молодих людей, молодих спеціалістів. Ви правильно сказали слово спеціаліст, независимо від свого віку, На сегодняшний день в исполкоме Долгинского района я вижу специалистов. Те люди, которые не справились уже со своими задачами, я не буду называть этих людей. Mm -hmm. Они уже вот один из них с 18 числа уволен и замещена вакантная посада парнем, которому 26 лет. Это довольно-таки активный и он занял должность эту <coughs> очень ответственную должность. Я вам хочу сказать, за несколько дней своей работы он показал уже однозначно огромнейший результат по сравнению со своим предшественником. Поэтому для меня основная задача не возраст, а специалист. Угу. Ну и вы как людина тесно повязана, я так могу сказать, вс ⁇ житья да, с транспортом. Какие да. недолики транспортной системы власно, в районе вы видите? Еще бы хотелось покращить в этом направлении? Я вам хочу сказать, у нас такой район, у нас есть автовокзал, у нас есть ЖД-вокзал. Угу. Соответственно, транспортная развязка нашего района очень хорошая люди с любой точки могут добираться и абсолютно не вижу никаких проблем. тут таких отдаленных точек? Село Селище незалежно, так оно в народе называется, угу. поэтому я так и говорю, ну оно так и есть. Военный городок на народе? Ну, с военным городком вообще я не вижу проблем, и по крайней, я, смотрите, я по району езжу каждый день. Угу. Я делаю объезд по всей границе района. Каждый день. Сейчас, когда у нас идет борьба со снегоуборкой, я это делаю по пять раз в день. И, соответственно, я наблюдаю за тем, как работает э, транспортная сеть этого района. Mm -hmm. Я вам хочу сказать, несмотря на то, что Батуринская, вот это Залежный идет за Батуринской, mm -hmm. военный городок, там очень хорошая транспортная сеть, транспортная развязка. Там я абсолютно даже, э, когда у нас был снежный коллапс, он у нас еще и есть, конечно, в самые первые дни, mm -hmm. я не видел с этим никаких проблем. Единственное, есть там, <coughs> обращаются люди по поводу <coughs> того, что с целочного залежного э, дорого ездить до, э, до школы. Детям, с родителями, угу. садики. Мы рассматриваем этот вопрос как можно. Ну, просят, сделайте нам 50-процентную скидку. Опять же, это не компетенция района. Первое. Второе. Сегодня я знаю, что мэр подписывал соглашение, меморандум с перевозчиками о снижении тарифов на 20%. Угу. Я понимаю, что если сегодня мы еще будем обращаться к тому, что сделайте нам еще 50% скидку для деток. Ну, наверное, нам не сделают этого, но мы все равно с этим вопросом. Но вы попробуете это сделать? Обязательно. Сделаете? Я mm -hmm. обещал. Я вам так скажу. Я не обещаю того, чего не могу сделать. Mm -hmm. Добро, Еще вы тогда в думаете про открытие слада на местах. Как вы планируете коммуниковать с жителями района? Ну, в первую очередь уже у меня есть план встречи со всеми квартальными комитетами, с председателями УСББ, с жителями. Как это будет проходить и где? Вы будете ходить да, по Да, я дворам? буду ездить к людям во дворы и буду с людьми встречаться. Угу. Я хочу услышать проблемы всех, проблемы каждого. Я хочу услышать проблемы реальные. Проще всего кого-то критиковать, что-то говорить. Но когда Я, кстати, наблюдал за тем, когда вы выложили анонс, что я еду к вам. Угу. Я благодарен тем людям, которые в фейсбуке написали реальные проблемы нашего района. По поводу ліцея, вони не можуть пройти там ями. Поколення. Ми зараз ми зараз ще перейдемо до тих питань. Тепер давайте подивимося е, бліцопитування мешканців району. Ну, Довгінцівського району. Угу. Ми їм задавали одне питання. Які проблеми Довгінцівського району потребують першочергового вирішення угу. на їхню думку? Да. Увага на екран. Будь, будь ласка. Район у нас непоганий. Ну, якщо чесно, звісно, вот мені лично не подобається. Навіть у нас вот садик рядушком забросили, ну, таке здання прекрасне, нікому не нужний в центрі. Це взагалі, я вважаю, йдемо в ту сторону, преступлення одну, одну сторону вбирає, а в сторону, наче це Америка. Йдемо, вот такой бур'ян. Так. Це першим довгом тут повинні проїхати це наш. Этот мэры. Ну, дороги. Это у нас как бы самая такая большая проблема. Вот сейчас видите, какая погода какая, а нам не пройти, потому что не работают ни стоки, ничего. Дороги. Особенно центральные еще можно потерпеть. А дворовые, убитые и чуть-чуть отойти от центра вообще нет невозможно. Ни, ни, даже не, не то, что проехать, а не пройти. Вокзал. У нас не вокзал, а самый настоящий мусорник. Доезжает трамвай, выходят люди с трамвая везде, кругом. Я не знаю даже, как это все это сказать. Ведь город начинается с чего? Город начинается с вокзала. Так ведь? Так. А у нас на вокзале, на Криворожском нашем главном, там же одни собаки бегают. Они там ходят стаями. Это, конечно, вывоз мусора, канализация, отопление, Конечно, меж... дороги неплохие тут, как бы, а дороги те, которые идут межквартальные. Дороги более, ну, начали в этом году как бы делать, то есть в том году. И у нас, как видите, все время тут потопы. У нас дренажная система тут очень плохая. Бачите, дорога, зловна коммуникация. Ну, То, о чем я вам и сказал, у нас основные проблемы – это жилищно-коммунальное хозяйство. Жаль, конечно, лицопрос сделан в районе Дружбы. Хотелось бы, если бы его еще сделали на Восточном. Ну, действительно, это контраст бы был, потому что это разный этот туспальный район. И я думаю, проблемы были бы те же самые у людей. Что касается конкретно Дружбы, я перейду уже поэтапно то, что я увидел. Действительно, есть проблема с дренажной системой. Этот вопрос поднят, и этот вопрос сейчас разрабатывается для того, чтобы ее прочистить, но есть вопросы там, где ее просто она отсутствует и собирается после вот этих осадков действительно uh -huh. там моря. Проблема есть, с этой проблемой работаем uh -huh. по поводу ремонта внутриквартальных дорог. Uh -huh. Если все будет нормально, город выделяет деньги на ремонт дорог внутриквартальных, ямочного ремонта, и мы дали уже предложение буквально полторы недели назад по поводу ремонта внутриквартальных дорог Долнинского района. А Вы сказали, что все будет нормально. что будет Ну, не от меня зависит выделение денег с бюджета. Угу. Поэтому я переживаю, чтобы с это... действительно. Соответственно. Ну, это э, городской бюджет выделяет на ремонт, и город делает этот ремонт. А мы, как район, мы даем предложение, где нам необходимо это сделать. Угу. Мы подготовили очень тщательную схему э, с фотографиями, со схемой, с картой, э, ну, практически мы по району, если это все получится, мы перекроем практически в каждом дворе э, ремонт внутриквартальных дорог. Что касается мусора, но я вам хочу сказать, это может быть единичный был случай, угу. то, что девушка прокомментировала, потому что что касается мусора в Долгинском районе с этим проблем нет абсолютно. Есть проблемы с другим, есть проблемы, что мусор, машина для вывоза мусора подъехала, контейнер опрокинули, мусор какой-то высыпался. И до того, как придет дворник его убрать, люди приходят и видят то, что лежит мусор на, на земле. Эта проблема есть. Но опять же... Может это дворник про... через день приходит, а будет через Нет. два? Нет, дворник приходит, но опять же, вот, вернемся к дворникам, вернемся там, к тому же восточному, да, вот житло-сервис КР. У них работает, по-моему, 40 дворников. Угу. Четыре или шесть человек сейчас на больничном. Соответственно, їх 32-34 человека работает. Вони фізично, можливо, не успевают моментально прийти і убрать. По восточному, насколько я знаю, там, по-моєму, ездит машина, мусор забирають в 11 часов утра. В 12 Добре. в час вже це все, порядок наводиться. Добре, Поэтому... давайте я пропоную зараз перейти до аудиторії нашої соцмереж. Вони нам також поставили кілька да. запитань, да. власне, про те, що ви говорили. Да. Тут. Ось пише Анна Черва. Доброго дня. По вулиці Дніпропетровського шосе 28 у дворі будинку мешкають сім безпритульних собак. Дзвонили два рази в довгінці виконком, але жодних заходів не проведено. Тварини цілодобово заважають, вирішить нарешті цю проблему. Я зрозумів проблемі. Я услышав. Я вам не обіцяю сразу, що завтра вопрос буде рішення, тому що проводяться определені міроприяття Горсоветом, По поводу или стерилизации, или приюта для собак, для того, чтобы их вывезти. Почему проблема у нас возникает? Опять же, мы возвращаемся к тому мусору, который у нас может быть. Есть те площадки, которые не закрыты, есть площадки, на которых не успевают убирать, а для собак это является. это вопрос очень актуально, даже на только для района. Я знаю, для району, я знаю и мы для Кривого Да, Богу. этот вопрос действительно очень серьезный. И я это все вижу, я наблюдаю, опять же, по району, когда езжу, я вижу очень много этих собак. Угу. Поэтому вопрос э, сейчас решается, проводятся мероприятия на уровне горсовета. И э, наступное запитание Лариса Петрушина. просит вас поспрыять, чтобы управляющие Компанії, так звані приватні ЖКХ. Да. В нашому випадку це КР, комбінат Благоустрою та да. послуга. Щоб вони зробили міжпанельні шви. І наскільки я розумію, це також не тільки проблема Дугінцівського району, також це проблема взагалі всього міста. Я, да, я вам об'ясню сьогодні, і ще у нас продовження випросу є. Ні, просто мене цікавить, ви як голова району, взагалі маєте на них вплив якийсь? Сказать, что мы имеем на них прямое влияние, наверное, к сожалению, не могу сказать. Но у нас не есть прямо. абсолютно угу. хорошее взаимодействие. И сегодня на заседании с полкома мы рассматривали обращение горожан, обращение угу. жителей нашего района. 46, на 46% увеличились жалобы по поводу ремонта межпанельных швов и крыш. Угу. Я вам дам свежий ответ наших компаний, которые обслуживают... По поводу житло-сервис КР, это одна из основных, это они обслуживают у нас восточный 1, 2, 3. Угу. Первый квартал 2016 года, согласно плану, заверили нас, что они выполнят все ремонты. По послуге ответ был чуть иначе. Ответ был следующий. Послуга обслуживает Вахрушева, Батуринская, угу. Вахрушева, Дружба. Кто-то платит за это деньги, кто-то не платит. И кто-то выходит и говорит, а вот почему мы заплатили, он не платит, вы мне сделаете, ему не сделаете. Я поставил задачу решать эти конфликтные вопросы, беседовать с людьми, уговаривать к тому, что э, необходимо платить, не платить. Я не могу сказать, какая конкретно где ситуация. Зрозуміло. И Оксана Чижевская запитує, чему на Схидном 2-3 есть три дитячі садочки, в которых нет мест? Зарегистрировался садочек два года тому. А місця тільки на наступний 2017 рік. Я зрозумів. Угу. На цей питання я зараз не готов ответить, тому що мені необходимо в ньому розібратися. Але в будь-якому випадку цей питання я вже завтра подиму і. Обіцяєте, що конечно, конечно. Добре, наступне запитання. Євген Василенко запитує: чи буде вирішуватися питання стихійної торгівлі поряд з Дугінцівським ринком, зокрема по вулиці Володимирівській? Вопрос стихійної торговли, это он стоит На втором месте после вопросов по поводу, угу. э, как вы сказали, частных ЖЭКов. И сегодня этот вопрос мы задали нашей полиции. Нас заверили, что они будут с этим бороться. Угу. Но вопрос очень сложный. Я вам хочу сказать, я лично занимаюсь этим вопросом. И вопрос не только в Долгинцево, я вам объясню. Приезжают люди, выходят, ну, наверное, можно сказать, малоимущие люди с приближенных сел, с электричек. Садятся вдоль трамвайной линии. Там это катастрофа, я назову. Это катастрофа, потому что в субботу и воскресенье я туда приезжаю. И там просто, э, как я это вижу, людям необходимо дать небольшой участок земли, для того, чтобы они были там при лавке, они безоплатно Но вы Могу будете опротиваться? Обязательно. Ну, нам решать эту проблему. У нас Добрый вокзал да? – это ворота нашего города, а у нас там происходит, к сожалению… колапсу. Добре. Наступне запитання від Людмили Марченко. Вона мешканка Східного 2, яка має сина інваліда-візочника, і просить вас прибрати з пішохідних доріжок мафи та зробити пандуси. Головне, вона просить побудувати пандуси з правильним кутом і готова співпрацювати з вами по цьому питанню. Очень актуальний вопрос. Я так розумію, ми говоримо по поводу го восточного возле АТБ. Угу. там де дійсно стоять ларки, просто там э, стоять ларки на пішохідних тротуарах. Угу. Мало того, на дороге, по которой якобы можно обойти этой ларьки, яма 3 на 3 через которую невозможно, особенно когда это дождь. Это очень большая проблема. Это первый вопрос, с которым ну, я поехал запыду, разбираться. Вы, вы будете? А я уже да. разбираюсь с этим вопросом. Угу. Уже занимаемся. И когда ждать результатов? В ближайшее время, я думаю, в ближайший месяц уже будет какой-то результат. Так как есть проблемы. Есть на некоторые ларьки даже право собственности. Угу. Добрый. И на останок нашей разговоры, будь ласка, несколько блиц питань. Я вас прошу відповісти ну, дуже коротко. Добре. Який бюджет району на 2016 рік? Практично 131 тридцять мільйон угу. І який може бути бюджет району на рік після прийняття закону про децентралізацію? Поки не готово вам сказати, складно. Угу. Чи ви збираєтесь долучати додаткові кошти до бюджету? Обов'язково. Яким чином? Привлекать предприятия, заключати договора соціального партнерства. Зараз у нас уже вчора буквально була встреча. По поводу такого договора, мы ведем переговоры с Вони готові? Готові. Угу. Коли наступні вибори до місцевих рад, на вашу думку? Не знаю. Або через два роки, или через п'ять. Угу. Що вас е, може змусити залишити посаду керівника району? Состояння здоров'я. Угу. Не дай Бог, щоб такое було. Но я сюда пришел, люди меня выбрали, и мне хочется что-то здесь изменить. Поэтому только состояние здоровья. Зрозуміло. Дякую вам за цікаву розмову. И еще на останок, еще одно останнее вопрос. Как вы взагалі ставитесь до журналистам, и чи готовы с нами співпрацювати? Відкрито? Я вам вначале, если вы заметили, я работал в Днепропетровске, в управлении угу. прессой. Вы где-то какой-то частичкой являетесь моими коллегами. Поэтому для вас я всегда открыт, я всегда готов разговаривать, встречаться. Щиро вам дякую, що ви завітали до нас і відповіли на наші запитання. Дякую От і нагадаю, ми знайомилися з головою Догінцівської районної місті Кривий Ріг Ради Ігорем Ратіновим. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наш Ютуб канал і на і на сторінки в наших соціальних мережах. І будьте активні, контролюючи, легітимних.